Всем привет! Я художник Андрей, Андрей Клишин. Продолжаю свои публикации, продолжаю рассказывать о своих картинах и о том, что я думаю, как, как это все получается, как я рисую. Я живу в Украине и, естественно, не могу не испытывать боль от того, что происходит сейчас. Вот недавно российские военные подорвали Каховскую дамбу и случилось большущее наводнение. В принципе, разрушать российские войска умеют очень хорошо. Мы знаем это и по Чечне, и по Алеппо, и по Мариуполю, по Волновахе, по Бахмуту. Ну, что делать, такая жизнь. Я нарисовал эту картину в 2020 году. Я назвал ее гавань. Но когда я сейчас всматриваюсь в нее, я вижу те события, которые происходят сейчас. Какой-то странный такой грустный образ, абстракция, какой-то берег, какой-то гладь воды, какое-то грустное небо такое. Ну, в общем, вот так вот художники, они как бы латмусовые маркеры своей эпохи, они вместе с, со своим народом, со своим государством переживают все тяготы, ну и выливают все это на свои холсты. Пусть не сразу же, пусть когда-то давно, но эти образы, они как бы здесь проявляются. Прошу любить и жаловать картина гавань.